Так, ребята, плюс 31 градус тепла, 99 градусов влажности. Это значит что? Это значит, что идет дождь! Видно, не видно? Это дождь. Это турецкий дождь. Даже такое явление природы мы здесь застали. Вода в бассейне кипяток. На улице стало прохладнее, 31. Ну, чувствуется разница, потому что вода горячая в бассейне. А на улице ветер, тучи и дождь. И затянуло, наверное, ненадолго, да, Серега? Ну, затянуто хорошо, реально. Ну, влажность, да, ну и затянуто так горы, я не знаю. Может быть, он не такой, не за 5 минут пройдет. Карамба! Прыгай! Давай, прыгай. Сейчас папа положит телефон, будет прыгать тоже. Ой, он, по-моему, уже заканчивается. Гремит, ничего себе, слышь? Дом. Ничего себе. А, нет, все, там уже все. Уже светлое там дальше уже проходит. Ну 5 минут сейчас тоже не помешало. Карамба! Карамба! А, подпилите. Раз, два, три. Карамба! Карамбусики. А ну сюда, Илюш. Илюш, сюда. А, мама снимает. Кусь, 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 кусь.